Всем здравствуйте! Вас приветствует Маруся на своем канале. Сегодня у нас пойдет речь о том, как избавиться от боли в горле. Очень часто спрашивают вопрос, как избавиться от боли в горле, особенно на первых периодах, когда только-только начинается у нас появляться боль в горле или какие-то проявления кашля. Имейте всегда в своей аптечке такой прекрасный препарат Ингалипт. Он содержит натуральные вещества мяты перечной и эвкалипта, а они обладают противомикробными и очень хорошими противовоспалительными свойствами. Также они хорошо помогают бороться с всевозможными проявлениями кандидоза. Все эти налеты, которые появляются у нас на языке и на миндалинах, хорошо уничтожаются с помощью вот такого средства Ингалипт. И поэтому при первой боли в горле, при первом кашле, если вы будете использовать такой препарат, вам он очень хорошо поможет и избавит вас от проявлений всевозможных танзелитов, ларингитов и также стоматитов. Средство продается в аптеке, абсолютно доступно всем, абсолютно безопасно, хорошо помогает и действует на всевозможные кандиды. Ну а всем, кому понравился наш совет, как избавиться от боли в горле и от первоначального кашля, поставьте нам пальчик вверх, будем благодарны. Всем желаем здоровья, пока!